5 миллионов лет назад в меловой период на Земле дружно жили динозавры. Траатон, гейнодих, космоцератопс, спинозавр, пентоксератопс и тиранозавр. На своей территории они питались растениями и мелкими животными. воспитывали детенышей и никогда не ссорились. Но однажды из долины красных песков прилетели внедышащие драконы. Они вели кочевой образ жизни. В поисках пищи захватывали все новые и новые земли. Динозавры решили бороться за свой дом. Особенно отчаянно защищались самки с яйцами. Тогда никак не утихла. сражаясь, они не замечали, что становилось все холоднее и холоднее. Наступал ледниковый период и морозил их. Единственным укрытием от холода стала пещера Нижняя. Динозавры и драконы в панике бросились к ней, но не могли влезть, потому что толкали друг Становилось настолько холодно, что драконы уже не могли согревать яйца. И тогда бывшие враги поняли, что вход в пещеру очень маленький, и нужно объединиться, чтобы зайти в пещеру и уберечь своих детей. Когда они залезли в нижнюю пещеру и прижались друг к другу, зажегся свет дружбы, и им стало очень тепло. С тех пор то место называют нижнетеплым. Ледниковый период стал уже не страшен. Драконы и динозавры спаслись и живут мирно до сегодняшних дней.